Доброе утро. У нас все как всегда. Все по плану. Да, Тикулюсь? Солнышко мое рыженькое. Мое сладенькое. Я кофе себе варю. Всех уже выгуляла, покормила. И варю кофе. Вот такой вот я использую заменитель. Восемь это немного. Чашка большая. Пол-литровая. Ложку этого сливок. Денечка еще спит у меня. Так. Все. Умпс. Умпс. Пусть варится. Ой, чем мне нравится свой дом. То, что встал, 2 минуты ты уже на улице. Идем, посмотрим, что там за погода. Осенняя. Пасмурно. Пасмурно, такая осень у нас. При этом 18 градусов. Вот раннее утро, сейчас 18 градусов. Обожаю этот климат. Обожаю эту пригоду. Вообще супер. Я так одним глазком уже глянула на комментарии. Во-первых, спасибо большое, что подписываетесь. Кто еще не подписался, подписывайтесь, ставьте колокольчик. Вам 2 секунды, а мне очень приятно. Вот. И спасибо за ваши комментарии. Вот. Новенькие у нас девочки начали писать. Спасибо тоже вам огромное. Вливайтесь в нашу семью. А у нас именно семья, потому что у нас не приветствуются хейтеры. Я их уничтожаю сразу же на корню. Вот, мне не нужно рост канала за счет хейтерства, боже упаси. Мне это не нужно. Вот. У нас здесь тихо, спокойно. Я не делаю никакого-то там специально контента, какого-то трэша или еще что-нибудь. Нет. Если кто-то пришел за этим, то не по адресу. У нас просто тихий, спокойный семейный канал. Мы показываем так, как мы живем. И я ничего не выдумываю, не придумываю. Ну, так как мы есть, так мы и живем. Я никогда не делаю специально уборку, или там расставляю все, или макияж накладываю, для того, чтобы вот картинка выглядела красиво. Наша жизнь вообще не картинка. Наша жизнь такая, какая она есть. И зачем притворяться, я не понимаю. Я 100% уверена, что нарыть на меня что-то просто нереально. Потому что я открыта. У меня нет никаких секретов, у меня никаких нет камней за душой. Я полностью открыта. Вот, поэтому тем же хейтерам со мной очень сложно будет, потому что накопать что-то или где-то поймать меня на лжи, это нереально. Ну, потому что я никогда не вру, я ничего не придумываю, и я такая, какая и есть. Вот, потому что цель моего канала — это показать, как можно просто жить счастливо, вне зависимости от возраста, комплекции. Для этого не обязательно делать какие-то операции хирургические, там, подтяжки, уколы, изнурять себя диетами сумасшедшими
И вот просто достаточно себя принять и полюбить. И как только вы себя полюбите, весь окружающий ваш мир изменится и полюбит вас. Просто разрешите себе быть счастливой. Вот и все. Ну и, естественно, немножко приложить к этому усилий. И нужно искать во всем позитив. Посмотрите, сейчас вроде как серо, да, так пасмурно. А на самом деле это же вообще-то обалденная погода. Обалденная, да, вот классно. Прохладненько. Ветерочек такой чуть-чуть дует. Вообще кайф, супер. Привидение колышется. Забираю вас в свой день. Люблю вас, обожаю. Сегодня будем мужа красивым делать. Вот сегодня уже точно не отвертится. Я сегодня настроена по-боевому и решительно. Так что сегодня Денчика будем делать красивым. И буду сегодня убирать, пылесосить. Опять полы мыть. Вообще, короче, надо что-то делать. Я не могу так сидеть. Все, погнали. Но это уже другой, это не наш. Наш уже улетел, видимо. Начали прилетать другие птенчики. А он, видите, летает этот ястреб. Сейчас попробую поймать его. Вон, видите. Огромный такой. Они кружат здесь над этим, над домом у нас. Поэтому всегда предупреждают быть осторожными с мелкими животными, такими там котами, собачками мелкими, курочками. Воруют они. Вы посмотрите на это. Полные тарелки. Видите? Но это они поели только этот влажный корм. И посмотрите теперь на вот это. Бедный, несчастный, голодный кот. Тикуля. Тикуль. Алло. Тики. Тебе вкусно? Что ж ты собака? Банди, ты посмотри, он коты объедают. Жесть. Короче, я приготовила уже все для этого, для стрижки. Сейчас буду Денчика звать. О, еще одна. Еще одна. Кто-то, что-то. Кто там раздают без меня? Что за непорядок? У нас, видите, каминчик включен. Потому что прохладно в доме. Ой. А с каминчиком так тепло, уютно. Красота. Да, все-таки камин делает свое дело. Очень уютно с ним, классно. Слушайте реакции. Connie, come. Connie, please. No, I'll do it later. Honey, no, not right now. No, Please, honey. I'm in the middle of a game. Honey, please. I'm in the middle of a game. Honey, Let me please. finish this game. Honey, please. Let me finish this game. Honey, please. I need to do something. I can't because at first I need to check your hair. I'm in the middle of a game. The game don't last that long. You can wait 15 minutes. 15 minutes, it's a long I'm time. in the middle of a cigar, too. Honey, you can finish your cigar when you will be so pretty. No. Please, please. You don't do anything, just sit and that's all. Well, then come out here and do it while I'm doing what I'm doing out here. Honey, 15 minutes. 15 minutes. 15 I'll be minutes. back. Okay, promise? I promise. Okay.
Все понятно. Это уговаривать просто вот вообще. Это я уже перед фактом поставила. И то невозможно. Ну ничего, сейчас 15 минут жду. Через 15 минут не придет. Будет скандаль. Батюшки. Даже практически не опоздал. И сразу пылесос приторопил. Умничка моя. Сейчас будем стричь. Будем красавчика делать. Ой. I love you. I love you. Лохматый такой, боже, заросший, лохматый. Жесть. Take off your robes, honey. Take off my clothes. Yeah. Pants first. Pants first. Ага, стриптиз. Та-да-та-та-та. Оттягивает время. Honey, are you kidding me? No, I gotta go to the bathroom. Жесть. Приготовился. Honey, I can't do anything if you will play. You'll be fine. No. Все, смотрим. No. Yes. Ага, без очочков-то не играется, да? Смотрите, на дедульку. I just pecked and poked till I figured it out. Дедуля, просто дедуля. Все. Начинаем. Боже, ну это цирк. Обязательно, вот сейчас прямо вот обязательно нужно пожрать. Honey, no, please. Кто мне вот это прически делал? Я сначала прохожусь такой длинной насадкой. Везде. Honey, you begin lost the hair. Here. Where did you lose it? Лысеть начал. You keep cutting it off. Yeah. Well, quit cutting it off. Ага, I сейчас. can't cover it up if you keep Да, cutting it off. сейчас. Мечтай. Чтобы я в на лысо I подстригла. want to grow it out and do one of those comb overs. Honey. I think it'll be cool. Угу. You need short hand? I'm doing fine. Так, ставим другую насадочку. Тырим. Опять молодой. Again young man. Husband. Ну, смотрите. Красота. Тра-та-та. А? Yeah, but I still need longer hair so I can do the comb over. Вот здесь очень... Вот что-то оно так... Это свет так Grow it падает. out long hair. Здесь and все comb it ровненько. all over. Просто еще очень сложно ему стричь. Тут вообще на 5 минут работает, да, если ровный волос. А у него волосы очень сильно вьющиеся, он очень кучерявый. Ну, красота. Вообще.
Все, свободен. У нас чистота, везде красота, порядок. Сейчас еще только... Ну, это я здесь оставляю, потому что выхожу на улицу вечером, накидываю. А так все. Везде все прибрано, убрано. Камин горит. Хорошо, так приятно, когда чистенько в доме. Уютно, хорошо пахнет. Тут тоже все поубирала. В ванной. Здесь в спальне все. Надо положить только на место подушку. Собачью, кошачью. Вот. А так все. Красота. Все. Теперь можно и отдохнуть. Мурка моя, как собачонка за мной бегает все время. Бегает и бегает. О, жарковато, конечно. Уже надо, наверное, камин выключать, потому что жарко. Фу. Вот выключается он очень легко и просто. У нас есть такой вот пультик. Вот. Помц, и все. Ну, это такой специально алабамовский такой вариант, потому что газовый или дровяной, он вообще как бы, ну, ни туда, ни сюда. Вот. А вот этот супер. Он похож на огонь. Очень мягко делает такой свет красивый. Вот. И потрескивает, как вот дрова. Плюс ко всему. Можно его включать вообще без обогрева. То есть вообще отлично. Фух, все, отдыхаем. И потом будем думать, что на ужин готовить. У нас уже вечер. Не снимала ничего, кушали, потому что нечего было снимать. Короче, мне Денчик отказался от чего-то такого. Он купил тунец очень классный. В таком собственном соку. Такие куски хорошие, очень вкусно. Это, я не помню, как называется, но это самый лучший. Это дикий тунец, который там, ну, в общем, самый лучший. И он очень вкусный. Это же он так ждал, что сейчас сделал такой, как мазилку. И это самое, сэндвичи наелся. Вот, а я сделала салатик и рыбки кусочек. Вот, так что ничего такого особенного. Я так смеялась. Приходит сообщение с фотографией моя Натали, которая Тигрулина, хозяйка сейчас. Это прислала фотографию. Говорит, насмотрелась твоего видео. Такая фотография кастрюляка борща. Говорит, у меня не то, что, говорит, ложка, у меня лопатка стоит. А я сейчас покажу, смотрите. Что дурной пример заразительный. Может, еще кого-то И еще подружка звонила, тоже говорит, блин, говорит, ну тебе в баню. Говорит, пришлось борщ варить. Короче, я рада, что я кого-нибудь это сподвигаю на подвиги. Вот. А мы уже будем отдыхать. У нас так похолодало, блин, капец. У нас какой-то этот самый циклон налетел на Алабаму. Блин, у нас холодно. У нас сейчас ночью 12 градусов всего. Офигеть просто. Вчера было жарища. Прямо припекало на солнце. А сегодня 12 градусов ночью. Жесть. И так прохладно было, что пришлось отопление включить в доме. Так что у нас тоже, видите. И сегодня прям такая осень. Вообще прям осень. Такой кайф. Ну, это пару дней, потом опять будет жарко. Ну, как тепло очень. Все. Целую вас, обнимаю. Моих внучат отдельно целую, обнимаю. Стефанечка, Данечка, я вас люблю. Так, всем пока-пока. Хорошего дня, хорошего вечера, доброй ночи. Любите себя. Помни, ты у тебя одна, единственная, неповторимая.
Все, я вас обожамкаю. Пока-пока, до завтра.